Опа. Ну, футболка лишняя, естественно. Первое, что я рву в походе, это футболка. Складываем ткань и уносим с собой. Это носовые платки, да? Нет, не носовые платки. Ах, была хорошая идея. Кладем в костер и получаем уголь из футболки. Все, ничего себе. Ну, у нас тут такого добра вообще нет. Кресало по кремнию. У меня есть огниво, по сути, то же самое. И нифига себе, как это легко разгорается. Опа! Неважно, какую ткань брать, главное, берите натуральную хлопковую ткань. Вот у меня труханы вот лишние завалялись. Загружаем все это дело в коробочку, делаем отверстие. Развести костер можно доставать. Вот такая черно-матовая внутри. О, ты посмотри, реально пошло сразу же. Обалдеть. Магия. Я поставлю ему 10, потому что он реально удивляет.